Опять. Аліночка, ми знаходимося в такій красі квітів, карпатській красі. Ну просто все буяє. Повітря просто прекрасне, так? Бо погода дуже гарна, тому що дощить і відповідно ну, настільки воно чисте, що такого рідко буває. Бо коли засуха, всяка там пилюка з'являється і так далі, ну і т.п. і т.д. І незначна прохолода є така, яка теж працює на свіже повітря. І судячи по твоїх роботах, ти зуміла передати оту свіжість карпатського повітря. Да, было очень приятно работать в такой атмосфере, в такую погоду. Несмотря на то, что дождь, несмотря на то, что пасмурно, казалось бы, но, тем не менее, это вносило свою нотку лирики, какой-то романтизма. Вот, потому что, опять же, я была зимой здесь первый раз, второй раз я уже летом. Кардинально разные пленеры, с одной стороны. С другой стороны, еду сюда, например, такое... Словилась она мысленно о том, что как будто ты возвращаешься домой, где тебя ждут, где тебе рады, где налажены коммуникации, где налажены психологические там, отношения, и тебе не нужно их искать, подстраиваться под людей. Ты приезжаешь и сразу начинаешь работать, сразу настраиваешься на колорит, вот, ищешь сюжет, и тебе приятно просто побыть внутри сама с собой, естественно, коллектив тоже большое значение имеет, потому что работала с ней. Он очень небольшой, он очень камерный, и тем самым очень необычно, приятно, что ты находишься как дома, как у себя дома, тебе... И под светлой крышей, да? Да. Дождь, светло, красиво и тепло. А почему бы нет? В жару очень тяжело работать. Да. Очень тяжело. Это большой затрат энергии, очень много отнимает сил. А в такую погоду ты себя бодро чувствуешь, хорошо. Я хотел такой вопросик еще задать по поводу стиля. У тебя они разные, и прочувствовала ли ты сама какое-то новое движение куда-то там ввысь или в другую, скажем, другой стиль, в другую сторону, там, может, трансцендентальный мир какой-то, вот, как ты сама чувствуешь? Были такие состояния. Вообще, когда в работе отображается состояние, это немаловажно. Когда именно состояние, особенно когда ты на этюдах, самое важное это состояние в работе отобразить. Поэтому, когда получается хоть в какой-то мере передать это состояние погоды, либо каких-то какого-то колорита, то есть отобразить его в работе, это уже большой плюс. Когда, допустим, вот я заметила, что техника у меня, допустим, то ли это декоративная, то ли это, какой-то элемент декоративности присутствует в моих работах, я это осознаю. Да-да. Вот. Это просто от настроения у меня зависит. Ну, настроение, да, как есть паруса, и без ветра они ничего. То есть настроение это тот ветер, который несет энергию, творческую энергию, да, и поэтому даже здесь действительно как ветер, такая шикарная игра, мне очень понравилась работа, и немножко неожиданно для меня твой стиль такой, потому что он динамичный очень, но уже трансцендентальный, как я говорю, он видимо, то, что в будущем будет больше проявляться, уже сильный отход от фигуративизма. Да. И это сильно, потому что через фигуративизм обязательно всем проходить надо, я считаю, это моя позиция, то есть это дисциплинирует, это обучает. А потом уже можно фривольничать и искать, и путешествовать в тонкие миры другие. Поэтому здесь вот эта работа, она одна из сильнейших в плане такого, что нет таких объемов, объектов конкретных, но не только настроение, а есть духовная жизнь. Я не знаю, этот неполный квадратный метр для меня, это я чувствую здесь всю планету. Спасибо. Так что я надеюсь, мы будем сотрудничать. И невзирая на то, что ты рак, утонченный человек, очень, очень сентиментальный, но умеешь настраиваться всегда на лучшее, твой смех, который заражает нас всех, очевидно несет в работе позитивную энергию, она однозначно излучение просто не только цветом и ритмикой, а оно в каких-то единицах, которые, может быть, нам неизвестны, то ли там нанометры, то ли микрометры и так далее. Я это улавливаю лично, надеюсь, что другой зритель, другие люди смогут это прочувствовать, даже не раздумывая о чем-то, не размышляя, не пытаясь проникнуть в стиль и так далее, а просто непосредственно через подсознание.
Да. Ты согласна? Спасибо Согласна. за участие. Это вам большое И спасибо. надеюсь, что мы будем сотрудничать в С дальнейшем удовольствием. в любое время года. Спасибо большое.